Всем доброго времени суток! Делюсь с вами очередным способом применения вот этого чудного средства массажного крема. Как я его использую при кашле. То есть открываем, берем вот такую горошину небольшую массажного крема и распределяем ее по шее. По шее до подбородка массирующими движениями. Все. Далее что делаем? Берем такую же небольшую горошину массажного крема в рот и распределяем по всей полости рта. Не бойтесь, это абсолютно безопасно. Почему? Потому что вся продукция компании РСАК, она экологически чистая, она не содержит чистых химических соединений в чистом виде. Есть, конечно, химия, но она вся растительного происхождения, поэтому вся продукция компании РСАК, она абсолютно безопасна для людей и для животных. Распределили. И вы избавляетесь через некоторое время от приступов кашля. Почувствуете очень быстро облегчение во всем организме. О следующих способах применения данного средства массажного крема я расскажу чуть позже. Поэтому подписывайтесь. И в шапке профиля у меня есть контакт. Пишите, мы с вами с удовольствием пообщаемся. И я расскажу вам о всей продукции, которая вас заинтересует. Всем пока-пока!